Узнайте правду, и она сделает вас свободными. True Stories Studio представляет фильм Юрия Заблоцкого «Марлен. Голубой ангел». Сегодня имя Марлен Дитрих далеко не всем говорит о чем-то. Но только не в Германии, тем более не в Берлине, хотя большую часть своей жизни она прожила в других странах и даже имела гражданство США. В каких-то 100 метрах от этой площади она называется Потсдамер-плац и служит символом теперешнего, замешанного на горьком опыте отношения Германии к мультикультурности, порожденной значительным притоком сюда мигрантов. Вот эти портреты особо подчеркивают, что кем бы ты ни был и откуда бы в Германию не приехал, здесь ты становишься немцем, как все. Так вот, в каких-то 100 метрах от Потсдамер-плац две параллельных улицы выводят нас с одной стороны к площади имени Марлен Дитрих, а с другой к музею кинематографии, где творчеству этой замечательной киноактрисы и певицы отводится целый зал. Эти объекты внутренне связаны между собой и, можно сказать, логически дополняют друг друга. Тем более, что даже памятника на площади Марлен Дитрих нет. Что, впрочем, не влияет на ее ауру. Ауру человека, ставшего эпохой в области кинематографии. Популярными не рождаются и, вне сомнения, становятся ими тоже не просто так. Нужен какой-то толчок, событие, позволяющее человеку как следует в полной мере раскрыть себя. В жизни Марлен Дитрих таким толчком стало знакомство с режиссером Джозефом фон Штернбергом, рискнувшим пригласить малоизвестную берлинскую актрису и певичку сыграть пусть не ведущую, но одну из главных ролей в фильме «Голубой ангел». Но женщине удалось совершить невозможное, а именно затмить основного героя, на что не рассчитывал и сам режиссер, фактически навязавший студии девушку, случайно увиденную им на сатирическом музыкальном шоу. «Я увидел лицо, которое я искал», будет рассказывать он позднее. И похоже было на ту фигуру, но было также и что-то еще, то, чего я не искал, что-то, подсказавшее мне, что с поисками покончено. Выиграли от этого сразу все. Немецкая кинокомпания хорошо заработала, Штернберг заключил выгодный контракт в Голливуде, а Марлен Дитрих стала своеобразным мифом, сотканным из пары красивых ног, и Штернберга за это прозвали гипнотизером. Да, именно из ног, ведь до появления Мэрилин Монро понятие секс-символ еще не существовало. Секс в те годы играли, а не показывали. Играли, воздействуя на воображение, и притом актрисы в кадре не обнажались. Но магия ног, как известно, хрупка, долго на ней продержаться трудно. В конце концов, они у Дитрих были не эксклюзивными и мало чем отличались от ног, которыми обладали другие киноактрисы. Но те приходили и исчезали, а Дитрих нет. И это действительно является феноменом, поскольку выдающихся фильмов с ее участием было на самом деле всего лишь несколько, и большая часть из них снята все тем же Штернбергом. Как выразился в свое время известный американский журналист Джимми Стар, если эта женщина не совершила революцию в киноиндустрии, тогда я не понимаю, о чем пишу. В значительной степени он был прав. В те годы многие из зрителей, приходя в кино, меньше уделяли внимания самому фильму, чем манере игры Марлен. Пению с несколько непривычным тембром голоса, особенностям мимики, движений, жестов и характерным, надолго запоминающимся чертам лица. Несмотря на то, что они, эти черты, как признавала сама Марлен, как у всех, вообще-то были не идеальны. Людей очаровывал ее шарм. Все остальное в расчет не бралось. Женщины подражали ей, мужчины искали ее внимание. Она стала иконой стиля, созданного одновременно талантом и техникой перевоплощения. Марлен не устраивала быть просто красивой в фильмах.
Она стремилась быть совершенной, специальные зеркала окружали ее на студии, помогающие понять, как будет восприниматься ее лицо при использовании различных углов освещения. Ее сценические наряды, шедевры искусства лучших дизайнеров Нью-Йорка, Парижа и Голливуда, удовлетворяли Марлен только после без малого 20 очень придирчивых и скрупулезных примерок. «Я одеваюсь для имиджа», — говорила она, — «не для себя, не для публики, не ради моды, не для мужчин». Вскоре после выхода «Голубого ангела» Марлен, вслед за Штернбергом, уехала в Голливуд, как ей казалось тогда, ненадолго. Муж Рудольф Зибер с дочуркой Марией остались дома ждать ее возвращения. Однако судьба распорядилась совсем иначе. В 1933 году к власти в Германии пришли нацисты. Со своими взглядами на историю ими же выдуманного тысячелетнего рейха, теорией расового превосходства над неарийцами и патологическим антисемитизмом. Повсюду звучали марши штурмовиков, возгласы «Хайль Гитлер» и «Германия превыше всего». В целях очищения мысли и языка, величайшего сокровища народа, как говорил главный идеолог нацизма доктор Геббельс, на улицах устраивались погромы, и вот такие, видите вон, костры из книг классиков германской и мировой культуры: Вольтера, Гёте, Гейне, Хемингуэя, Бебеля, Пушкина, Достоевского. Нечто невероятное происходило тогда с людьми. Они учились ненависти к другим, учились радоваться чужому горю. Новые веяния, естественно, не могли не докатиться до киностудии Уфа, крупнейшей тогда в стране, на которой работал муж Дитрих. Все евреи, а в их число входили также руководители, были уволены, и Зиберу, как арийцу, предложили возглавить студию. Зибер попросил об одном – он должен поговорить со своим адвокатом. Но к адвокату он не пошел. Вместо этого, наскоро упаковав свой чемодан, он вечером того же дня уже подъезжал к Парижу. Тем не менее, Марлен, находясь в США, еще недостаточно представляла себе обстановку. В 1934 году она решила навестить свою мать, сев на борт одного из германских пассажирских суден. По дороге во время ланча метрдотель предложил немцам встать, чтобы стоя прослушать речь Гитлера. «Я встала, как немка», — вспоминала Дитрих, — «и слушала. С этого момента я поняла, какая ужасная эпоха наступила в Германии, и что все, что слышала я в США о том, что происходит в моей стране, должно быть правдой». В первом же порту Марлен сошла и возвратилась обратно в Штаты. В следующий раз в Берлин она приедет только после войны, через 11 лет, и только на похороны своей матери. И это будет самый последний раз, когда у Марлен хватит моральных сил, чтобы прийти на чьи-либо похороны. «Я не испытываю ни малейшего желания пережить что-либо подобное еще раз», скажет она позднее в своих мемуарах. Не забывайте подписываться на наш канал. Итак, она надолго поселилась в США, не догадываясь, что даже за рубежом нацисты не оставят ее в покое. За ней следили. Единственная на тот момент международно признанная германская киноактриса удостоилась пристального внимания самого Гитлера. Трижды в период вынужденного изгнания к ней будут обращаться посланцы от него. С ней вел переговоры о возвращении даже министр иностранных дел Германии Риббентроп. Фюрер жаждал видеть ее на родине, торжественно въезжающую на Унтер-ден-Линден сквозь Бранденбургские ворота, как символ настоящей немецкой женщины, королевы германской киноиндустрии. Для этого ей обещали настоящие золотые горы, в совокупности с перспективой возможно стать фавориткой Гитлера. Но Дитрих твердо сказала «нет». О чем позже, надо сказать, жалела. Всю жизнь ее будет терзать вопрос, не был ли ею упущен шанс повлиять на ход мировой истории. Что, если бы, оказавшись вблизи от Гитлера, она смогла бы убить его? Когда Соединенные Штаты вступили во Вторую мировую войну, Дитрих ни минуты не колебалась. Она ощущала свою ответственность за зло, причиняемое нацистами людям. Забыв о Голливуде,
Марлен, уже получившая к тому времени гражданство США, несколько лет проведет на фронте, чтобы выступать там с концертами среди солдат, практически на передней линии, за что получит несколько высоких французских и американских военных наград и будет удостоена звания капитана. Это единственная стоящая вещь, которую я сделала в своей жизни, так скажет она впоследствии. На войне ей пришлось научиться многому. Ездить под обстрелами в открытых автомобилях, петь, стоя в кузове на грузовиках, спать мертвым сном, не слыша взрывов или стрельбы в кишащих от крыс и мышей руинах, переворачивать вместе с солдатами упавший на крышу джип. Она очень плохо переносила холод и, в конце концов, чудом не погибла от пневмонии. И все это время, представьте, ее душа будет постоянно разрываться на части. Можете вообразить себе глубину конфликта, когда твою маму изо дня в день часами бомбят американские бомбардировщики, а ты, тем не менее, все равно не хочешь, чтобы нацисты выиграли эту войну. Так будет объяснять она свои тогдашние ощущения. Участие в мировой войне больно скажется на карьере Дитрих. За 3 года, скажут ей в Голливуде, публика успела забыть о ней. Вы не были на экране излишне долго. Одним словом, первые послевоенные годы Марлен встретила с медалями, но без гроша. А люди не могут питаться медалями. Но об этом и многом другом вы узнаете из следующей серии. Не забывайте подписываться на наш канал.